Это у нас гостиницу строят. Здоровенная. Прям на пляже. Уже и окна поставили даже. Прикольно. А вот ее вид со стороны моря. Красивенько. О, там даже работники есть в субботу. Что только они же, по-моему, не работают. Видом. Это самое. Любуются работнички. Вот такое у нас море. Красиво. О, спортсмен. Водичка. Попробуем водичку. Холодно. Ух, мазафака. Ладно. Дождемся лета. Всем привет! С вами Михаил. Это мой блог. Хочу вас познакомить со мной, со своими увлечениями, а именно это МТБ. Буду вам делать обзоры байков своих друзей, своего байка. Ну и там уже посмотрим по ходу дела. Сегодня я вам хотел снять это видео на море, прям на пляже, но я смотрю, здесь с освещением как-то плохо. Очень много света. Неприятно смотреть в камеру, так что отойдем, наверное, мы в тенек куда-то, наверх, наверное, пойдем. О, ништяк, нашел себе дерево с теньком. Так вот, что я вам хочу рассказать. Ну, начнем, наверное, обо мне, о том, что начал заниматься я велосипедами примерно 2 или 3 года назад. В то время у меня был первый велосипед ашанский подвес, такой ни о чем вообще. Мне, конечно, нравился, но я его треснул при дропе с парапета метрового. Вот. Потом был азимут, рамы я купил просто чтобы кататься, потому что от безвыходности. Ну, после этого у меня уже пошли нормальные байки. Это была Норка 125. Ну и теперь я собрал, наверное, тогда я об этом только мечтал. Теперь это байк моей мечты. Конечно, совершенству нет предела. Буду апгрейдить его еще. Есть что апгрейдить, конечно же. Вот. Сделаю вам сейчас байк-чек своего байка. Ну, начнем. Итак, что у нас по байку? Это у нас Rama NS Suburban 2007 года. Брал ее новой с Big Toys этим летом. Блин, рама просто супер. Как по мне, это одна из лучших просто рам для стрита, дёрта. Ну, для дёрта она, конечно, короткая, для стрита это очень-очень круто. Особенно если ее найти в таком состоянии, как я нашел, это просто сказка и подарок судьбы. Она мощная, выглядит, конечно, очень круто. Она толстая, это толстые трубы, это косынки. Даже не косынки, это перемычки из труб. Блин, неубиваемо просто. Задний треугольник обхватывает подседельную трубу, заходит на верхнюю трубу. Это очень хорошо сварено, короче, она очень грамотно. Это косынка под рулевым стаканом, которая тоже грамотно проварена, то есть по бокам и под стаканом заварена, а на самой трубе снизу вот это вот место, оно не заварено. Не скапливается напряжение лишнее. Рулевая Imperial на промах. Рулевая Imperial на промах. Доволен этой рулевой. Катаю на ней где-то год, наверное.
Вынос NS Quark Pro 9 года. Ничего плохого не могу о нем сказать. Руль NS Jalapeno. Может кто-то будет на него жаловаться, я нареканий не вижу. Вилка. Вилка Marzocchi Dirt Jumper 1 11 года. Мне она очень-очень нравится как своим видом, так и своей работой. Не знаю, может кто-то будет недоволен этими вилками Marzocchi, типа мало настроек, там отскоки мне нравятся. Что вам надо, я не могу понять? Накачали, сколько вам надо воздуха? Настроили отскок. Блин, отскок плавный, настроить вообще не проблема. Не знаю, почему-то обсирают эти вилки. Я не вижу ничего плохого. Так. Система. Система у меня это шатуны Prima Hollow Bite. Легендарные. Как пишут, поставил и забыл. Пока оно так и есть. Очень-очень доволен ими. Этими шатунами. Педали Velga VP12 на промах. Тоже нареканий не вызывает. Красиво, работа приятная. Каретка Prima также. Цепь МЦ 720 Light. Полые пины, прорези в звеньях. Все как положено. Подсидел Thompson Elite рейлы. Посидел обрезанные. Они и так славятся своими мега легкими подсиделами. Он еще обрезанный, там 6 сантиметров, по-моему, длины, он вообще невесомый. Седло With the People. Рейлы, может кто-то будет ими недоволен. Очень много нареканий. Грипсы. Грипсы у нас Макнилы. Катаю на них где-то месяцев 8. Уже подстерлись, конечно. Тоже на новый сезон, наверное, поменяю. Посмотрим. Не знаю еще, что буду ставить. У меня есть там Alienation, Eastern. Может, что-то из них поставлю. Или что-нибудь покруче возьму. К системе перейдем. Это у нас Prima Hollow Bite шатуны. Купил их после того, как сложил перед соревнованиями SLX. Вал у меня разорвало на приземке. Перелетал даблы. Неприятно было. Купил себе Prima Hollow Bite. Цена на них более чем приятная была. И я ими безумно доволен, этими шатунами. Каретка тоже Prima. Sprocket Shadow. В принципе, неплохо. У него даже еще не на всех зубах краска постиралась. А надировочка, походу, хорошая. Цепка МЦ 720 лайтовая. Полые пины. Звенья с прорезями. Все положено. Подсидел. Наверное, меня сейчас затроллят за то, что у меня седло на рейлах, подсидел для рейлов. Ну, не знаю, мне это нравится. Мне нравятся рейлы, выглядят, как по мне, стильно. Мне нравятся, короче, многим рейлы. Ну, там, наверное, типа не лайт и все такое. Мне нравится. Пока катаем на этом. По колесам. По колесам. Колеса у нас передние. Втулка Axiom под ось. Оба Single Track. Спицы стоковые. Короче, это колесо. Втулка, спицы обод. Это снорки 125 стоковая. Я не знаю, по-моему, по 20 ось все втулки крепкие, служат долго. Не видел я раздолбанной втулки передней. Ну, кроме, кстати, на мое удивление, это была Hope. Они люфтят. Почему-то они начинают сильно люфтить передние втулки под ось у Хоупов. А так нареканий вообще никаких нет. Так, я переместился в другое место. Эти отвратительные люди мне мешают. Ходят там всякие. Итак, насчет переднего колеса.
Вроде все понятно. Заднее колесо это у нас втулка NS Coaster SS под трещотку. Ни о чем, да? Все будут говорить: фу, конченая втулка. Да блин, за столько денег, как она мне досталась, почти бесплатно. Просто сказка. Спицы и обод стоковые от Big Hit купил у пацана. Flex Rims Big Hit Edition. Вся фигня. Купил его идеально ровный. У меня он чуть-чуть сейчас 8, но это, по-моему, не проблема. Яйца на нем так и нету за год катания. Швальба Crazy Bob покрышка. Тяжелая, как 1000 свиней просто. Наверное, это из-за того, что у него вот этот вот боковой протектор. Освещение. Вот этот боковой протектор просто неимоверно веса добавляет. Ну, наверное, все по байку. Я им очень доволен. Очень хороший байк. По апгрейду, что намечается, так это очень хочу втулку заднюю, конечно же, поменять. В намерениях это Hope под мини-барабан и спицы DT Champion буду ставить. Да, будет такое колесо. Обод не знаю, может оставлю этот. Вообще есть мысли 24-е колеса поставить. Не знаю, какой-то гейский может будет. Непонятно пока. Это у меня еще раздумье насчет этого. Но втулку, конечно, хочется. Дорого, правда. Блин, 230 баксов на чейне. Так-то дорого. Посмотрим. За эти деньги можно взять Крис Кинг. Не знаю, что делать. Пока буду кататься так. Все. Вот такой вот он у меня красавчик. Экшена сегодня не будет, и потому что я заболел. Я еще лечусь. А на улице холодно. Так-то сейчас где-то градусов 7. На солнышке теплее, конечно, здесь. А так холодно, блин. И я не хочу получить осложнения. Но я думаю, после выходных на неделе сделаю вам немножечко экшена. Паркового катания немножко. Может, на дёрты получится съездить, но пока не знаю. Ехать в Одессу самому впадлу. Если кто-то захочет со мной покататься, тогда без проблем. No problem. Ну, вот как-то так. Это мой первый обзорчик. Комментируйте, пожелания свои пишите. Следите за обновлениями, за регулярными выпусками видео, обзорами. Ну что ж, пока. Ну а сейчас минутка для фанатов World of Tanks. Вот у нас есть тут пару пушечек. Эти у нас побольше калибр, конечно. Вот это мощь. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the